Лето – горячая пора для одних, чтобы отдохнуть, для других – заработать. В Абхазии сфера туризма – один большой бизнес и потому самый крупный источник для республиканского бюджета. Абхазская туриндустрия предлагает множество направлений и видов отдыха, разных вариантов размещений с такой же ценовой политикой. Все это дает возможность выбора туристу, однако хорошо владеющим информацией и обладающим знаниями для экономических расчетов есть что обсудить. Сводные показатели деятельности в отрасли свидетельствуют о достаточно высокой динамике, обусловленной влиянием ряда факторов, но вместе с тем мы не можем не отметить наличие комплекса проблем, в том числе институционального, инфраструктурного характера. Курортно-рекреационный комплекс Абхазии характеризуется высокой изношенностью материально-технической базы, отсутствием современной инфраструктуры, слабой системой информационного продвижения на рынке, зачастую, к сожалению, несоответствием цены и качества предоставляемых услуг и другими факторами. Реализация рекреационного потенциала, соответственно, развитие этой отрасли повысит количество рабочих мест и, конечно же, доходную часть бюджета. Однако, как считают специалисты, есть ряд проблем, которые нужно обсуждать и решать. Круглый стол на тему «Современное состояние и потенциал туризма в Абхазии» стал как раз такой площадкой, на которую пригласили представителей научных и академических кругов, представителей органов власти и деловых кругов. При таких встречах мы не только будем говорить о самой проблеме как таковой, и о самом потенциале, но и, наверное, выработаем рекомендации практического характера, которые в обозримом будущем приведут к принятию решений, которые повлияют на еще больший рост. Законодательство Республики Абхазия, конкретно закон о туристской деятельности, говорит о том, что государство определяет туристскую деятельность как приоритетную в развитии экономики. Поэтому вот такого рода высокие научно-практические обсуждения и измышления о том, как мы будем регулировать эту правовую материю в целом, как мы будем регулировать эти общественные отношения, является очень актуальным. Несомненно, реагирование на предложения и замечания специалистов даст положительные результаты, потому подготовленные доклады касались конкретных проблем и вариантов решения тех или иных задач. Старший преподаватель кафедры экономической теории Линда Ампар представила доклад на тему «Туристские ресурсы как основа туристского потенциала Абхазии». Она считает, что туристский потенциал республики не выявлен, необходимо провести исследования, в частности, юридически произвести разбивку по объектам. Туристские ресурсы являются основой туристского потенциала любой страны. В законодательстве Республики Абхазия есть определение туристских ресурсов, но систематизации и разбивки по объектам нет. Учитывая подобное, получается такая ситуация, что нет реестра у нас туристских ресурсов на территории Абхазии, нет кадастра туристских ресурсов в Абхазии, нет возможности планирования, нет возможности определения объемов туристского рынка. Участники круглого стола, начальник экспертно-правового отдела Минэкономики Абхазии Анзор Цко согласился с тем, что понятие «туристский потенциал» нужно развивать и конкретизировать. Необходимо провести правовую работу, которая должна предшествовать информационно-аналитическая работа. Мы можем отметить, что есть необходимость внесения правок в наше законодательство в этой части, а также, помимо внесения правок в действующий закон, осуществить правовой анализ необходимости внесения изменения и в подзаконные акты. В частности, по трудовым ресурсам в действующем законе говорится, что классификация видов туристических ресурсов определяется в соответствии с законодательством Республики Абхазия. Здесь требуется уточнение, каким именно подзаконным актом нужно это делать, либо же на уровне акта Кабинета министров, либо же на уровне акта Центрального органа госуправления в области туризма. Заместитель декана экономического факультета, старший преподаватель кафедры бухгалтерского учета и аудита Инал Хамгу
Набоков представил доклад на тему «Информационное обеспечение как фактор развития туризма». Он предлагает конкретные шаги. У Министерства по туризму есть портал Абхазия Travel. Я считаю, что государству очень важно уделять подобным вещам большое внимание, и необходимо на базе уже существующего портала развивать подобный портал. И на этом портале нужно, естественно, давать информацию, во-первых, о самой Абхазии, рассказывать, какие у нас есть достопримечательности, объекты, которые могут посетить туристы. Кроме того, необходимо на этом портале, наверное, давать информацию о объектах размещения, о различных туристических продуктах и, конечно же, полезную для туристов информацию. И в дальнейшем уже можно было бы внедрить, например, возможность оплаты различных услуг, туристических продуктов и тех же средств размещения, чтобы турист, уже находясь у себя дома, распланировал весь свой отдых и не тратил здесь на это свое время. Депутат парламента Дауд Хотаба с видением докладчика согласился и наряду с ним озвучил свою идею создания приложения для мобильных телефонов. Я как турист, если ехал бы в какую-то страну, я очень хотел бы иметь возможность скачать приложение, которое позволит мне. Вот вы говорили о самых разных сферах, например, что касается здоровья, что касается безопасности, то есть связаться всегда с тем же Министерством внутренних дел. Или вы говорили о том, чтобы в дальнейшем уже о бронировании отелей, об информации. То есть, мне кажется, сегодня уже именно надо работать над приложением. Это ни в коем случае не отменяет, конечно, сайты и порталы, но вот я считаю, все-таки, наверное, сегодня у каждого есть смартфон, он наиболее удобный, он позволяет получать быструю информацию в любом месте. Вице-премьер поинтересовался у представителей Министерства туризма тем, какая работа ведется в этом направлении. По словам начальника отдела информационного сопровождения и имиджевой политики Минтуризма Оксаны Топагуа, есть Абхазия Travel портал. Однако, как выяснилось в ходе дискуссии, в работе портала есть определенные недочеты, которые в настоящее время устраняются. Вместе с тем Оксана Топагуа уточнила, что горячая линия Минтуризма работает 24/7. О правовой основе туристской деятельности и пути их совершенствования говорила доцент кафедры географии Кристина Лакербая. По ее словам, закон, регулирующий туриндустрию, принятый еще в 2005 году, перестал отвечать современным требованиям. В частности, мы предлагаем расширение, которое сегодня, на мой взгляд, есть термины, которые не весьма актуальны, да, это рассмотрение видов лицензирования, потому что на сегодняшний день по закону о лицензировании определенных видов деятельности туризм подлежит лишь туроператорская, турагентская деятельность. Я предлагаю расширить этот спектр услуг, так как мы сегодня предлагаем отдельные турпродукты в виде экскурсионного обслуживания, в виде средств размещения организованного и индивидуального типа, в виде экстремального вида. То есть эти виды на сегодняшний день фактически подходят по туроператорскую деятельность, но хотелось бы их выделить из этой сетки и, в принципе, выделить их как отдельные виды деятельности с правом развития в перспективе. Выделить как отдельные виды деятельности особенно необходимо экстремальные виды туристического отдыха, такие как сплав по реке, прыжок с тарзанкой или полет на параплане. Кристина Лакербая уверена, что подобную сферу должны контролировать МЧС, и это лишь единичный пример того, почему необходимо разграничение по видам деятельности. В законе о туристической деятельности в главе 1, статье 1, это общие понятия, нет таких понятий, как определенные виды туризма, есть такие понятия, как въездной туризм, выездной туризм, самодеятельный туризм, социальный туризм. Хотя мы все знаем, и коллеги здесь присутствующие знают, что на территории Республики Абхазия развиты такие отрасли, то есть виды туризма, как религиозный туризм, культурно-познавательный туризм, лечебно-оздоровительный туризм. То есть мы к этому виду туризма можем вообще отнести очень много: винный туризм, деловой, детский и так далее. Да? Однако закон таких понятий не предусматривает. То есть, мне кажется, это не так сложно внести изменения в этой части, именно в главу 1, и в эту первую статью.
Деятельность экскурсоводов регулируется соответствующим положением, потому было бы целесообразно рассмотреть новое положение, в котором была бы прописана имеющаяся в республике туристская деятельность. По словам старшего преподавателя кафедры экономики Александра Страничкина, в связи с принятием закона о лицензировании все виды лицензирования из закона о туристской деятельности были убраны. Потому, вероятно, изменения придется вносить именно в закон о лицензировании. Владимир Долба сказал, что данные вопросы нужно принимать в работу и порекомендовал включить в состав рабочей комиссии Кристину Лакербая, которая много лет проработала в Министерстве туризма. Председатель ревизионной комиссии Республиканской ассоциации экскурсоводов представил доклад на тему «Условия совершенствования экскурсионной деятельности на туристическом рынке». Круглый стол, на котором были представлены доклады с научным подходом, очевидно, даст положительные результаты, и озвученные проблемы найдут решение. Асида Малия, Заур Кварчи, Абхазское телевидение.